Готен Морген Тревая. Кажете, мужчины боятся умных и красивых. А я вам скажу, нет, они их очень любят. И подтверждение тему наша гостья Аня Завальска сегодня в Готен Морген. Привет, Аня. Доброе Кстати, мужчины здесь не видели, поэтому, может быть, с этим можно еще и поспорить. А вдруг действительно разбежались? Да, нет, никто не текает. Мы знаем, что ты до нас с новинами не просто так пришла. Не просто клип, не просто песня. Ты готовишь новую программу. Делайся, как вы называете. Делюсь удовольствием, потому что для любого артиста это такой момент истины, концертная программа, сольный концерт, это когда ты без прикрытия, без каких-то ну, способов замаскировать, там что, что бы то ни было. Э, оказываешься один на один со зрителем. И у меня, для меня, этот этап называется третья комната. Mm -hmm. Это название, рабочее название, собственно, и уже заявлено название э, в афише. И... Это, скажем, моя программа, которая основывается на тех песнях, которые я писала за, за последние два года, за два года моей сольной карьеры. И, собственно, все, все, что я буду делать на сцене, это будет такой флирт с кино, потому что вся программа будет такая в киноэстетике, и, безусловно, это будет реализованное шоу, потому что команда, которая это делает, уже неоднократно ставила успешное в России в Украине мюзикл и театрализованное шоу. И поэтому я уверена в тех, в тех людях, которые создают вместе со мной эту третью комнату. Но ты как выбрала выбирала их специально? Ты мрела, например, Колысь то я не знаю, с этим музыкантом, с этим гитаристом и специально их забрала для этого концерта? Или, как это было? А, Или более судьбы? Что касается музыкантов, то есть самый главный человек в этой всей истории это Дмитрий Сарацкий, собственно, композитор, с которым мы сотрудничаем с самого начала опять-таки моей карьеры, который также является партнером режиссера Ильи Мащицкого, который ставит э, этот спектакль. Ну и, собственно, команда, бенд, который будет играть, это Джанкой Бразерс. И я хорошо знаю всех этих ребят, потому что еще начиная э, там э, с презентации моей книги, долгое прощание, э, я была знакома с ребятами, они играли с Алиной, ее джазовые композиции. То есть я прекрасно знаю, что за музыканты, и уже есть коннект, то есть мне не нужно с ними знакомиться, и уже вот с начала репетиции уже есть какая-то эйфория. Тому що все це круто звучить, і хочеться только сохранити ці емоції до концерту. Круто, ну те, що це, це буде кіно-театралізоване шоу. Чим музикалі не завальської ані завальською відрізняється от сьогоднішня від той, що була рік назад, наприклад. Знаешь, ну я вот провожу параллели и понимаю, что э, мне, мне часто спрашивают, а м -м -м, вот это сейчас та музыка, которая по-настоящему, вот вы быть, быть с ней честны. Я говорю, я всегда была честна все во всем, что я делаю. Просто я повзрослела, просто сейчас эта музыка действительно соответствует моему внутреннему миру. Он сложный, он... Э... Он многогранный, он, он скажем так, нафорширован цитатами из литературы, кино, и мне хочется всем этим поделиться, потому что я всегда говорила, я не столько певица, сколько я артист, и когда я выхожу на сцену, мне очень важно что-то сказать. І вот просто форму подачі інформації я вибираю таку театралізоване шоу. І в рамках програми я буду собственно, вести діалог з тими, хто прийде. Десь щодавно ви відсвяткували, ну як, можливо, не гучно на якимось концертом, але все-таки 13 років гурту Алібі. Да. Я пам'ятаю, як це починалося. Ми колись разом вчилися в естрадній церквому коледжі. Да. Так, я пам'ятаю, ці плакати <свят> вот эта група Алібі. А, ми хотіли бути похож. Є якась ностальгія, не хотілося кинути цю сольну кар'єру. Знову почати вдвох співати какую свежую музыку. Что касается сольной карьеры, назад пути точно нет. А вот что касается группы Алиби, то я горжусь и счастлива тем, что все-таки, несмотря на то, что вот сейчас у группы тайм-аут, но все равно огромный интерес к, к самому явлению, как Алиби, потому что все-таки за, за 13 лет мы сформировали вот ту музыкальную нишу, на которую равняются до сих пор многие. Да? Ну, то mm -hmm. есть, правда, и это, это очень вестит, и, и, и приятно, что у нас есть какой-то свой творческий почерк с сестрой. Но, а, безусловно, без какого-то там помпезного мероприятия, но тем не менее я сама просто выбрала ретроспективные фотографии, сделала фотоколлажи, выбросила их в сеть, и это, конечно, сразу же всколыхнуло, потому что все, кто-то любит клипсные о тебе, кто-то любит табу, кто-то любит бачату, и все это обсуждение мне дало еще раз понимание того, что наш этот путь, он вообще не зря, он абсолютно достучался к сердцам наших слушателей, сейчас это просто имеет чуть другую форму. И кто знает, знаешь, как Spice Girls собирались ведь через много лет? Может, так? абсолютно, все возможно, и я думаю, что в это стоит верить, и мы не ставим точку ни в коем случае. Я с удовольствием пройду на твой концерт. Я была на джазовом концерте Алины, но знаешь, она на сцене такая вот замужняя, счастливая, ä, порядочная, в длинном платье, красивая, поющая дама. Какой имидж зараз у Ани Завадько? Ты, может, вот так мама с татом собираются замуж выпхотать? <laughs> Кто ты? Я абсолютно не могу давать себе каких-то оценок, каких-то, как-то классифицировать себя. Во-первых, себя очень со стороны трудно оценивать. А, Во-вторых, я точно знаю, что я никогда не повзрослею, никогда не остепенюсь и никогда не смогу быть э, ну вот э, той уверенной в себе женщиной. Я все равно, я сомневающийся человек, рефлексирующий. И, возможно, именно за этим тоже интересно наблюдать. Потому что вот это вот изменение внутреннее, они как раз и провоцируют творчество в человеке. Ай, молодчинка. Ну то ж, вот, друзья, нагадаю вам еще раз. 25 квітня у Анечки Завальской будет сольная программа, которая называется «Третья, Третья комната. комната. И запрошиваем вас всех. Приходите, слушайте, да. а мы тебе дякуем Спасибо за то, что большое. пришла. И давай к твои видео. С удовольствием. Морген.